Юрий Григорьевич, вот сейчас этот экономический кризис, который у нас есть сейчас и предвещает еще несколько волн будущих кризисов, сравнивают часто с тем, который был в 90-х годах. Скажите, пожалуйста, вот если анализировать те годы и смотреть то, что происходит сейчас, можно ли сделать какие-то выводы об ошибках, которые были допущены тогда? Что тогда было сделано неправильно, чтобы избежать их сейчас? Вообще это вопрос больше политический, чем экономический. Я хочу сказать, что ну, всегда э, любые, любые кризисы, которые существовали и э, до того, как, была, э, как стала Украина наша независимой, они были даже в Советском Союзе. Были случаи, когда кризисы были связаны с отсутствием, предположим, обуви. Я в студенческие годы, осень, осень идет, а мы не можем ничего купить. В магазинах только продаются в летние сандали или сапоги резиновые. Вот что хочешь студентам, как хочешь, так и общем Такие вот сложности и так далее. То есть эти кризисы были. Или, допустим, кризис тоже 60-х годов, когда отсутствовал там хлеб или отсутствовали еще какие-то продукты. Но это были дефициты на определенные виды товаров. Ну, можно То есть сказать, это просто что... перекосы были. Да, это, ну, это, с одной стороны, перекосы, но это тоже явление, кризисное явление. Видимо, же их тоже что-то не просчитал, не определил, не сказал, что они будут, и давайте, ребята, мы сделаем так, чтобы. Ну, то есть это ошибки ну, в планировании. Да. Но я вам скажу так, если бы мы жили все в лабораторных условиях, вот, у нас бы были ограничены вот определенной комнатой. Вот, мы могли бы с вами чет, четко все это распланировать. Но, во-первых, существует социально-экономическая среда не только в самой Украине, а и вокруг, которая на нас очень сильно воздействует. Кроме того, существует целый ряд различного рода климатических факторов, которые тоже вот, вызывают определенные сложности. Ведь, несмотря на то, что у нас достаточно плодородной земли, вот, климатические условия определяются для нас как рискового земли, зона рискового земледелия. То есть мы можем сегодня получить урожай, вложил средства, а можем и не получить. Мы этого еще с вами не знаем. Мы не знаем. И точно просчитать мы не можем от того, что сколько мы средств вложили и сколько мы чего посеяли, мы не можем сказать, что мы получим на выходе. Это очень сложно. Вот, с одной стороны. С другой стороны, что касается нашей промышленности, ну, у нас промышленность в Украине преимущественно экспортно ориентирован, особенно в нашей Донецкой области, вот, что касается металлургии, машиностроения, особенно Новокарматорского, вот производство ну, удобрений для сельского хозяйства, производства <coughs> химической продукции, ну и даже в определенной степени там и угольная отрасль. Все это может всегда на нас казаться. Рынки обрушились, все, мы, мы стали. Мы со своим углем, со своим металлом будем сидеть, смотреть, и ничего сделать мы не сможем. Вот. Поэтому здесь говорить о наших экономистах или о наших политиках о том, что были явные просчеты, ну, очень сложно. Когда мы смотрим обращаемся назад, делаем респективу, это можно сказать, можно кого-то обвинить. Но э, ведь то, что вы спрашиваете, это все нацелено на будущее. А будущее, оно в определенной степени слабо прогнозируемо, И в связи с этим возникает вот такого рода э, вот, проблемы. Если посмотреть, э, вот, допустим, на, вернуться опять-таки в прошлое, на Советский Союз, когда у нас существовала система э, тотального планирования. Вот. Когда мы планировали в госплане производства ложек, вилок и так далее. Когда могли чиновнику подложить, и он расписывал, что эти ложки необходимо делать из титана, то делали их из титана. Все планировалось, все определялось. Это была очень серьезная система, которая не только была на бумаге, она функционировала, действительно давала свои положительные результаты. И то она давала сбои, когда, как я говорю, взяли и просчитали угол. Это не значит, что ее не подвезли вовремя. Это значит, что где-то кто-то не запланировал. Или кто-то купил несколько пар, на несколько пар больше, чем планировалось. Он планировалось одна на 7 лет, а он купил вот, в эти 7 лет там, 3 или 4 из например. Вот проблема возникновения дефицита. Может быть, качество этой обуви было низкое. Поэтому говорить об этом достаточно сложно, и можно только определять какие-то общие тенденции. Но поскольку мы живем в, общем -то, в области, как правило, для нас интерес в целом развития экономики, движения с точки зрения кризиса, кризисных явлений. Эти явления, они для нас тоже, тоже служат больше познавательными, поскольку мы на них влиять практически не можем. То есть они нас, нам интересны, так же, как интересны всем нашим гражданам. И если нам предлагают там, средства защиты от кризиса, там, держите деньги в разных валютах, мы будем стремиться это, это держать, хотя у нас и денег этих особенно нет. Вот. Если нам говорят, там, запасайтесь мукой или чем-то. На сегодняшний день я, например, не вижу таких, такой срочной необходимости запасаться мукой, там, сахаром и так далее. Тем более, что нам сообщают, сахар дешевеет, урожай собран огромный, отличный. Ж, куда же его денешь? Его никуда не денешь. Значит, мы его должны будем потребить. Вот. Кроме того, промышленность наша это работает достаточно исправно, перебоев нет, поэтому вот будем на это рассчитывать. Что касается вопросов, связанных с обеспечением нас продуктами животноводства, ну там, очевидно, будут какие-то определенные перебои, потому что наша область много потеряла. И, допустим, для крупного рогатого скота у нас там остались по сравнению с до годами до самостоятельности, может быть, если десятая часть или меньше. На это же обращает внимание и наш губернатор тоже. Вот. Поэтому я не зря говорю, что наше руководство области сейчас этим озабочено и хотят э, достаточно серьезно посмотреть на эту проблему и э, как-то ее реализовать. С другой стороны, я хочу сказать, что и наши сельхозпроизводители в настоящее время э, тоже испытывают некоторые неудобства. То есть первые годы независимости, когда они почувствовали вкус от производства монокультур и возможности им их экспорта, то есть это подсолнечник, пшеница, ну может быть кукуруза. Вот сейчас в связи там разного рода сложностями, когда они не сами напрямую выходят на рынке, а выходят через какие-то структуры, эти структуры им диктуют уже более низкие цены. Вот им остается значительно меньше средств для того, чтобы они могли содержать свое хозяйство от осени до весны. Вот. и в другое время, когда мы сидим и ожидаем урожая, вот люди не заняты. Когда село именно из-за этой незанятости начинает фактически расползаться или уходить в город, вот они это ощущают и ощущают, что через некоторое время им Просто не с кем будет этот урожай делать, это с одной стороны. С другой стороны, уход этих средств из оборота, то есть получение значительно меньших, чем ожидаемые ресурсов, ресурсов, приводит к тому, что они уже склоняются больше к возврату, к, к такому производству более Многоотраслевому. Они бы хотели уже опять вернуть буренок в свои хозяйства, производить овец, э -э, птицу там, и так далее. Вернуть сады, вернуть овощи. Но возвратить, для того, чтобы возвратить, нужны средства. Средств у них нет, кредиты дорогие. Поэтому они ждут инвесторов. Я думаю, естественно, если наше областное руководство обратит внимание на то, что уже и низы не хотят жить по-старому, хотят изменить ситуацию, и они тоже хотят это, они могут как бы двойной такой, двойными такими усилиями найти и заинтересовать, а может заинтриговать инвесторов в том, чтобы производить, допустим, экологически чистую продукцию, которая может частично продаваться у нас, а вывозиться, экспортироваться в развитые страны, там, в зарубежье и так далее. Вот в этом ситуация как раз на сегодняшний день благоприятная. Поэтому я думаю, что и председатель облсовета, и губернатору будет значительно легче продвигать те проекты, о которых они сейчас думают. Вы сказали, отвечая на первый вопрос, вы сказали, что сейчас нам необходимо развивать такие виды деятельности, которые имеют спрос. И в числе прочих назвали сельское хозяйство, кроме сельского хозяйства. Какие еще виды деятельности относятся к тем, которые необходимо сейчас развивать? Вы знаете, это список открытый и бесконечный. По большому счету, в любой стране развитой с рыночной экономикой. Вот. Мы, правда, себя такими не считаем, у нас бы экономика как бы смешанная, но это не важно. Любое ноу-хау, которое предлагает предприниматель, вот любой предприниматель, который зарегистрировался начинает что-то делать, он считает, что вот эта его продукция принесет спрос, какой-то будет иметь спрос и принесет какую-то пользу. Он начинает ее делать, действительно, если она имеет спрос, он там открывает еще рабочие места и начинает таким образом привлекать, привлекать людей, расширять свое производство. Поэтому чем больше будет дано возможностей для, для производителей любого плана, вот, независимо от так сказать, приоритетов, которые расставляет и государство и расставляет региональные органы власти. От этого будет, естественно, серьезная польза. А назвать конкретно, что, что, ему сегодня нужно шить, или тапочки, или свитеры, или делать бижутерию, это уже у кого на что э, есть определенные способности. Вот именно в этом качество э, рыночной экономики. Она не планирует точно все, кому что нужно. А э, дает возможность гражданам проявить собственную изобретательность и проявить инициативу в том, чтобы развивать и создавать вот такого рода продукцию. Мы не знаем сегодня, что мне нужно, вам нужно. А вот мы, мы может быть, редко бываем там в магазинах или на рынках, а иногда, когда зайдешь, смотришь, ага, а вот смотрите, интересная вещь появилась. Я ее вообще-то не знал и не видел. Мы ее приобретаем и начинаем ей пользоваться. А мы не знаем, кто ее делал, кто ее изобрел, зачем она. Мы даже не знаем, что это прицеп. Поэтому если есть люди, которые вот, э, хотят что-то в этом плане делать, их нужно поощрять. Вот э, это, конечно, больше из э, той когорты там, единоналожников или э, частных предпринимателей с э, малым, э, малого, предприятия малого бизнеса. Во всяком случае, каждый регион, я так думаю, но ну наша область это точно, она имеет в своем составе во властном, она имеет структуру, которая занимается специально малым бизнесом, то есть оказывает ему содействие. Вот я еще являюсь по как бы общественной я председатель Донецкого регионального отделения Академии технологических наук, которая сотрудничает с областной администрацией и областным советом по поддержке малого бизнеса. Мы, и мы ежегодно исследуем десятки, там может быть сотни различных предложений рационализаторских, изобретательских, создаем специальные сборники этих трудов, рассылаем их, раздаем всем. Ну, может кто-то заинтересуется. Причем наши изобретатели, некоторые наиболее активные, они пытаются нас вовлечь в этот процесс, там, поддержите, расскажите. Мы что-то поддерживаем. Но э, плохо э, дело в том, что Академия нас, в настоящее время не имеет э, как бы финансовых ресурсов для поддержки. Когда-то э, такая возможность в, в 90-е годы была, и многих поддерживали. Патенты приобретали, там, оказывали э, какую-то помощь при, э, на, в начале бизнеса и так далее. Сейчас такой возможности нет. Возможно, она появится, мы, конечно, будем это делать тоже. То, то Потому что Академия в свое время имела э, свой печатный орган, э, журнал «Энергия и инновации». Он, в общем-то, еще как вроде бы не закрыт, но в то же время э, никем не поддерживается, не, не хотят инновации особенно э, финансировать. То есть не, не рекламу делать инновациям. Ну и надо бывает такое, мы как бы напряжемся, ну как и вы, и сделаем какой-то номер такой красивый. Вот. Но для этого надо собрать людей, 1050 хотя бы денег для того, чтобы этот журнал вышел, а потом можно было его разоставить. Кроме того, мы являемся соучредителями технопарка. Технопарка. А это там где-то около 17% наших акции, и нас хотят там, чтобы мы там работали, и хотели бы, чтобы в этом парке, значит, проводили целый ряд различного рода проектов научных. Но технопарки закрыли. Когда это возродится, и будет ли снова, и какая будет, какой будет механизм перерегистрации, может быть, у нас не хватит средств для того, чтобы этот технопарк возродить. Хотя, по большому счету, он бы мог нам население, мы могли поддерживать наших вот изобретателей. То есть сейчас это вот идет как бы аккумулирование предложений, и мы собираем в этих ежегодных сборниках, ну и будем говорить так, морально поддерживаем наших предпринимателей и изобретателей. Я вам даже скажу, что были предложения такие как из обычной пивной банки пустой, там сделать э, целый ряд различного рода э, приспособлений. Даже приспособлений для того, чтобы там, допустим, отрывать скотч, на ну, который копееч, копеечный там, и так далее. Но ну, много всего, чего она придумает. какие-то типа скрепок или еще что-то. Но то, что нужно, в... мы даже не задумываемся, что нам нужно, мы этого не знаем на сегодняшний день мы как-то обходимся там пальцами или какими-то другими подручными э, вот, предметами, а человек изобретательный, думающий он находит ему более точное, более конкретное, более эффективное выражение. Поэтому развитие вот, малого бизнеса из него вырастания более крупного бизнеса я считаю, что это нормальное явление.